Привет, мои хорошие, мои любимые. Вышла на улицу, а тут сюрприз. Помимо того, что снега насыпало дофига, вообще здорово. Супер-супер. Жалко, у меня единственное нету санок, так бы я обязательно на горку полезла. А тут стоит чудо. Человек. Смотрите, какой товарищ. Такой симпатюля, просто прямо... Вот жалко, нет руки, я бы ему руку пожала. Прямо замечательный товарищ. Знаете, поцелую. Такой симпатичный мужчина. В самом соку. Главное теперь, чтобы не пошел дождь, и эта вся красота не растаяла. Так идет дождь. Кто-то, да это не дождь, это какое-то такое, что-то такое. Кто-то постарался. Вот знаете, единственное, что пуговицы тут подозрительные. Из чего-то такого неизвестного материала. Какие-то такие. Зато морковка натуральная, смотрите. И такой симпатичный, улыбающийся. Будьте здоровы. Кто-то так чихает. Вот и вы все. Будьте здоровы, не болейте. Потому что на улице такая погода обманчивая. Вроде то холодно, то не холодно, сыро. Особенно если вы пошли кататься с горки на санках, на всяких, то вы, получается, можете разогреться, а потом взять и простыть. Поэтому берегите себя, одевайтесь тепло, потому что никто вам под штаны заглядывать не будет. А если и заглянет под штаны, если там колготки или нет, то хорошо, если они есть. Будете здоровые. Сейчас иду на почту. Иду на почту, а там, я вчера вам говорила, какая-то посылка пришла. Посылка из Китая. Ну, я так подозреваю, наверное, полезная. И так дети уже шукаются. Что-то увидели, наверное, меня. Вот так шух-шух-шух. Соседские ребятишки такие забавные, я не могу. А самое, знаете что? Ну, такое интересное, но не сильно приятное, когда они здороваются на «вы». Я себя такой тетей ощущаю, вы не представляете себя. Вот. Сегодня еще вечером предстоит развлекательная программа в любимом развлекательном комплексе «Водолей». Поэтому мы ждем всех. Особенно самых лучших. Вот. Приходите, будем вас рады видеть. Пока.